нас послушать. Чудеса совершаются. Сегодня совершилось чудо. И мы воссоединились, наконец, в целый оркестр. Я тебе могу персонально прислать. Да нет, ну я просто как бы, я больше... Сережа. Двое скрипачей сейчас, да. Двое же? А тут Давай был... звать. Да? Снегурочка. Снегурочка Лена. Ага. Нет, Татьяна, понятно. Я скрипачку зову. Лена! Девушек растеряли, безобразие просто. Гитариста Диму не поет? Пока идет настройка. Нет, там Лена. Будьте добры, у меня к вам огромная просьба. Поменьше пить. Те, кто планирует выступать в ближайших, так скажем, наших кругах марафона, Стройтесь в очередь, грубо говоря. подойдите, пожалуйста, мы еще раз проведем регистрацию, Вон для того, она. чтобы понять, сколько нас осталось. Вот она бежит. Я жду вас за сценой. Теперь мы ждем нашу приму-балерину Татьяну Евгеньевну Красовскую, собственно, из-за которой все это затевалось. Я бы сказал, она пришла. чудеса Она случаются тоже в с каком гитарой. смысле? То есть вот с этими прекрасными людьми, у которых такие интересные инструменты в руках, мы по отдельности раньше играли, но чтобы собрать их вместе, мы только моделировали эту ситуацию и... Мы походили по лесу, да, нашли двух скрипачей. Да, вот мы нашли, да, буквально рояль в кустах в лице Дмитрия Демьяненко. Елена Толчина, Дмитрий Вот. Демьяненко. Елена Толчина, Татьяна Красовская. Мы пока никак не назвались, то есть это некий симбиоз. Четверо у камина. Четверо у камина, Красовский бенд и что-нибудь такое. Боря, жги! Боря, давай! Боря, жги! Не могу. Да. Хотя, наверное, лучше с хлеба, да? Нет, лучше орать. Нет, ты бы лучше пирожки. Нет, лучше орать. Ты сейчас... Я эту репетицию слышал. Где-то на краю рая, Ну это где не знают слез и боли, где не знают, что такое предавать и не любить. Где-то на краю рая ты, мой ангел, смотришь в небо, словно на земле и в небе, словно смог все позабыть. Мы полетим с тобой туда, где седые облака и шумит морской прибой. И крылья белые твои нас укроют от беды. Дай мне руку, ангел мой, мой ангел. Для чего тебе край рая, если есть другие звезды, если нет границ у моря, если нет предела сна, если есть любовь без края, если есть края без горя, если можно, толкнувшись, улететь туда и нам. Полетим с тобой туда, где седые облака
Таня, жди!